Друзья, всем привет! И сегодня у меня уже вторая часть. И сегодня мы приехали на водопад. Вот, смотрите. Мы идем. Это все в Грузии. Как тут красиво, люди. Там, вот смотрите, водопад. Ну а пока мы до туда дойдем, я просто буду снимать как бы дорогу. Мы туда идем. Вот смотрите. Нет. Вот смотрите. Вау, это так клево. Подожди, дай сфоткаться. Давай я сейчас. Блогер. Мы идем. Смотрите. Смотрите. Я бегу. Тут так красиво. Мы подходим все ближе к этому водопаду. Вот, смотрите. Вот он. О, я... Вот, смотрите. А, дождь моросит. Как красиво. Дождик. Подойди, подойди. Стоп. Я подошел очень близко. Сумасшедшее течение. У меня вся мокрая камера. Вот я чуть не впадаю. Потому что тут типа дождь моросит, и там холодно. Тут так красиво. Это не описуемо, не знаю. Да, Так красиво. сфотографируют, нас сфотографируют. Давай. Так, сейчас я буду фоткать родителей. Стоп. Только вы видео попадете. Только вы видео попадете. Сейчас я буду фоткать родителей. Так встаньте туда.
нравится. Давай на телефон. Сейчас я их сфоткаю на телефон. Подержи камеру. Смотри, ты когда фотографируешь, ты когда что-то делаешь, делай хорошо, а не абы. Я хорошо. Ты когда что-то делаешь, делай хорошо, а не абы как. Вот и такой вот водопад. Сейчас я покажу. Подождите! Так красиво. Ладно, друзья, пока. Скоро будет что-нибудь еще.